В 2003 году в городе Екатеринбурге была основана интеллектуальная игра «Познай истину». Сегодня эта игра прошла по таким городам, как Самара, Ижевск, Пермь, Москва, Санкт-Петербург, Уфа и другим городам Свердловской области. Интеллектуальная игра «Познай истину» направлена на интеллектуальное развитие молодежи, повышение интереса к получению исторических знаний, формирование логического мышления и исторического мировоззрения. Основная составляющая – это такое вот развитие, я бы так сказал, в сознании, в мировоззрении современного молодого человека, любовь к истории нашей страны, нашего Отечества, любовь к культуре, изучение культуры. И, может быть, самое главное – это такая попытка нащупать какие-то вот такие тонкие нити, которые остались и в сознании, и в менталитете, связывающие его с историей Отечества. Задачами игры является мотивация интереса к изучению истории и культуры России, понимание смысла логики нашей истории, ну и, конечно, развитие кругозора и интеллектуальных способностей, что является основным назначением программы. Мы стараемся подойти еще с духовной стороны, чтобы человек понимал, что и православная церковь, и вера, и основные свершения в нашей стране были связаны так или иначе таким духовным подвигом человека. Вопросы игры ориентированы в первую очередь на понимание исторического процесса, причинно-следственной связи исторических событий и их взаимосвязь развития культуры в России. Игра с 2003 года среди вузов города Екатеринбурга. Сейчас уже эта игра переросла город, она выходит на область. Мы играли в городе Алапаевске, в городе Артемовском, в Нижнем Тагиле, ну и так далее. На сегодняшний день игра прошла интеллектуальной тропой по таким городам, как Пермь, Ижевск, Тавда, Каменск-Уральский, Ирбит, Богданович, Самара, Уфа, Санкт-Петербург, Москва и Екатеринбург. А второй этап, он обычно проходит в конце мая, в середине конца мая. Это полуфинал и финал игры, куда уже выходят команды победителей от всех вузов и состязаются между собой. В финал уже выходит 4 команды, которые, собственно, и борются за первое, второе, третье, четвертое места. Игра у нас, так скажем, двухуровневая. Игра составляется, если даже по одной теме, то есть вариант более легкий, есть вариант более сложный. Здесь мы уже смотрим в зависимости от подготовки вуза, от студентов. Интеллектуальный турнир популярен не только среди студентов высших учебных заведений, но и среди православных молодежных объединений. Так, добровольческий центр «Парус» проводит игры среди православных молодежных клубов. Чтобы тоже было какое-то общее межвузовское пространство общения студентов. Вот если это произойдет, вот, то было бы действительно замечательно, что, может быть, в каждом бы вузе был клуб такой «Познай истину», где бы действительно занимались вопросами истории и культуры не просто в научных или в каких-то исследовательских целях, а именно в целях, чтобы вокруг культуры общались. Более 15 вузов и более 10 средних школ проявили свои знания в области культуры и истории России. Самыми активными проявили себя студенты УрГУ, УПИ, УИСО, Юридической академии, УрГПУ, УрГУПСа и Сельскохозяйственной академии. И это, как показала практика, не последний шаг в истории игры. Проходят года и эпохи, и с каждым поколением история приобретает новый оттенок и новый характер. И кто знает, какой образ наша история примет в ближайшие 100 лет. Пусть это дело добровольческого центра «Парус» и молодежно-миссионерского отдела будет важной и новой ступенью возрождения истории культуры российского государства.